Мені здається, зараз ще пару хвилин. У нас буде телефонне включення. Радник, президента та помічник міністра оборони Юрій Бірюков. Пане Бірюков, доброго вечора. Добре. Ви написали у Фейсбуці пост. Він у нас був так, знаєте, миттєво проскочив і все. Будь ласка, що ви там написали? Ну, я в общем-то сегодня умудрился попросить очередное расследование э, Бигуса по поводу э, финансирования партии Баткишина, да, которая вот в этот раз это действительно журналистское расследование, потому что журналисты действительно взяли документы и сами их изучали, сами мониторили, ездили, искали этих людей и нашли, собственно, людей, которые действительно переводили деньги, или нашли людей, которых попросили перевести деньги. Так. И вопрос возникает, что это за деньги тогда. То есть суммы а, измеряются сотнями миллионов гривен. А, и в отчетах эти суммы зафиксированы. Окей, но откуда тогда взялись эти деньги, если люди говорят, нам да, просто принесли, а мы принесли в банк? Откуда этот весь черный кэш? Ну и попутно вспомнилась история с черным кэшем, который обнаружился на прошлой неделе в Потепшине. Там цифры вообще какие-то заоблачные. по Днепропетровской области, по-моему, я помню цифру, порядка миллиарда гривен выделено на поддержку Юлии Владимировны после первого тура. Миллиард гривен. Вопрос, откуда эти деньги? Ну, у нас Юрий Луценко, я спитаю его, я не знаю, что он ответит. А скажите, пожалуйста, От, на мій погляд, взагалі я вам скажу, що я шокований. Ну просто так відверто. Це ж загроза виборам, фактично, це, це їх нівелює. Це робить просто циркову виставу. Ну, знаєте, ми много говоримо про те, що у нас в країні брідна війна. Много лет мы говорим о том, что Петр Алексеевич Порошенко – это, в общем-то, самый неудобный и невоспринимаемый президент для нашего врага. Мы говорим о том, что они будут тратить все мыслимые и немыслимые ресурсы и силы для того, чтобы эти выборы нам помешать выиграть, для того, чтобы эти выборы сорвать любой ценой. У них не получается это делать а, в разрезе армии в разрезе фронта. Они попытались в 2014 году получили по зубам, но вот теперь они пытаются поменять власть в стране такие методы. Спасибо большое за ваше включение, Юрий Бирюков.